Всем здравствуйте! Если вы меня слышите первый раз, я представлюсь. Меня зовут Носова Елена, я врач-гинеколог, врач-нутрициолог. И сегодня мы будем говорить о очень важной теме, поскольку в последнее время ко мне обращается большое количество женщин с общими жалобами и с одинаковыми пожеланиями к своему здоровью. Все они хотят чувствовать себя энергично, да, то есть вернуть в свою прошлом энергию, избавиться от дневной сонливости, от быстрой утомляемости, от выпадения волос. И поэтому мне захотелось с вами поговорить о такой глобальной проблеме, которая называется анемия. Причин много, и существует много классификаций анемий, но я буду говорить о часто наиболее встречающихся, это об анемии, которая связана с дефицитами. Прежде всего, дефицит железа, витамина В12, витамина С. И сегодня я расскажу, на что нужно обратить внимание, да, то есть дать вам ориентиры, какие нужно анализы сдать и как себе помочь. Тем более, что это и моя личная история, потому что, несмотря на то, что я врач, но тоже нормальный человек, и у меня бывают периодически какие-то свои проблемы, и в том числе когда-то была моя проблема – это анемия. На самом деле, вот смотрите, статистика на сегодняшний день действительно такая серьезная и глобальная. По данным Всемирной организации здравоохранения, это порядка 2 миллиардов людей на Земле страдают от явной анемией. Но есть понятие скрытая анемия. И представьте, вдумайтесь, каждая вторая женщина, то есть вот все, кто меня в том числе сейчас слушает, вот каждая вторая имеет скрытую анемию. Вот. Для начала я буду говорить, как заподозрить у себя анемию, то есть какие могут быть проявления. Это, как я уже говорила, хроническая усталость, то есть слабость. Вы проснулись с утра и уже уставшие. Это нарушает действительно качество вашей жизни, то есть повышенная утомляемость, настроение, это чаще депрессивное настроение. При этом могут быть панические атаки. У меня была знакомая, которая не могла понять, в чем у нее причина, почему она, садясь в самолет, у нее сразу начиналась паника. И были консультации с психологом, неврологом, проблемы не могли найти. Вот, на самом деле, когда откорректировали препаратами железа ее состояние, анемии, все это исчезло. Головные боли, головокружение. Действительно, очень важно, чтобы наша клеточка каждая снабжалась достаточным уровнем кислорода. И гемоглобин – это важная его транспортная функция, переносчик кислорода. Если не хватает железа в организме, соответственно, будет мало гемоглобина, и головной мозг будет подтупливать. То есть, может быть, вы замечали, когда вы заходите в магазин, и вы не помните, зачем вы туда пришли. Возможно, вы хотите какие-то важные дела зафиксировать в заметках в телефоне, в компьютере или в блокноте, чтобы не забыть какие-то важные дела. Сонливость. Буквально весь день. У кого-то даже внутренняя борьба с тем, что нужно что-то делать, но нет сил, хочется спать. Кто-то думает, что, возможно, это у него прокрастинация. Слышали такое понятие, когда человек откладывает дела важные на завтра. На самом деле это вопрос просто его здоровья и вопрос, в частности, анемии. Бледность кожи, бледность слизистых, может быть, заеды в уголках рта, онемение в руках и ногах, зябкость, то есть все время холодно. Вроде бы лето, но небольшой ветерок, и в кафе хочется попросить плед. В помещении вы, скорее всего, захотите, чтобы закрыли форточку или закрыли окно. Холодные руки и ноги. Ложась спать, вам хочется свои ножки потереть о ножки партнера. Даже сейчас, возможно, кто-то из вас сидит в носочках. Правда? Выпадение волос. Причем с каждым днем их становится все больше и больше. Просыпаясь утром, вы их видите на подушке. Приходится часто чистить слив воды. Волосы становятся тусклые, ломкие. Если вы посмотрите на свои ногти, возможно, увидите такую беленькую исчерченность, как тоже дефицит железа в организме, и, возможно, ломкость, мягкие ногти. Сухость кожи, особенно вокруг ногтевой пластинки. Пигментация на коже. И кто занимается пилингом, заметили, что усиленная пигментация после пилинга. Если акне, угри, то они заживают с образованием каких-то рубцов. Укачивание в транспорте – это тоже может быть причина анемии.
шум в голове, учащенное сердцебиение, то есть небольшая физическая нагрузка, и сердце как будто бы готово выпрыгнуть из груди. Кто занимается спортом, заметили, что не так быстро восстанавливается, как раньше. То есть вот физическая такая слабость после зала. Это тоже причина анемии. И я смотрю, что тренеры, которые несколько тренировок в день, они себя совершенно никак не подпитывают, не подкармливают, и они тоже себя неважно чувствуют, то есть они убивают свое здоровье. Нарушение менструального цикла, бесплодие. Ну, смотрите, если гемоглобина, да, вот если железа не хватает самой женщине, то природа не дает ей возможность забеременеть, потому что ей придется отделить это железо на двоих. Вот поэтому просто включается детородная функция. И откорректировав железо в организме, наступает долгожданная беременность, и она не заканчивается выкидышами. Склонность к обморокам. То есть, возможно, вот какой-то дискомфорт, находясь в помещении, или кто ходит в церковь, тому на службе сложно выдержать. Изменение вкуса, то есть хочется как никогда мяса. И находясь в кафе, вы заказываете что-то вот карпаччо или мясной тартар. Вот. Или наоборот, вот вообще не хочется мяса, совершенно от него отвернула. Кроме того, это, возможно, будет жжение на языке, нарушается вот извращенный вкус. Хочется поесть мел, землю погрызть или сырую крупу, сырое тесто. Это тоже признаком, может быть, анемии. Находясь в салоне красоты, вам почему-то в удовольствие нюхать запах, фиксирующий лак, да, для волос, или, возможно, закрепить для ногтей. Вот. Синдром беспокойных ног, такие вот мурашки бегают по ногам. И, возможно, вас не тянет, вот у вас нет желания иметь секс с партнером. Кроме того, вроде как даже все признаки, которые я перечислила, они где-то похожи на синдром гипотиреоза, то есть сниженная функция щитовидной железы. Это действительно так, очень часто гипотиреоз и железодефицит идут прям рядышком. Почему? Потому что железо, оно помогает усваиваться йоду. И если его не хватает в организме, то, конечно, это приведет к йододефициту и, соответственно, к снижению функции щитовидной железы. И когда назначается лечение, да, чтобы уменьшить ТТГ, гормон, который стимулирует щитовидную железу, мы не видим особых результатов. Как только откорректировав препаратами железа, то есть улучшив состояние, повысив гемоглобин, все сразу хорошо и замечательно получается понизить ТТГ. Снижение иммунитета. Как это проявляется? Частое обострение герпеса или кандидоза. И при этом, если вы даже проходите противокандидозную программу, она неэффективна или временный результат. Вот. Почему так происходит? Потому что грибки, бактерии, паразиты, они также активно используют железо и другие минералы для своего роста, для размножения и для активности в тканях. И, возможно, уровень дефицита настолько сверхглубокий, что вы в таком случае сами не можете решить проблему избыточного бактериального роста. И вам обязательно нужно обратиться к доктору, который распишет вам пошаговую программу, и тогда будет обязательно эффект. То есть программа должна быть персонализирована, с учетом всех нюансов вашего состояния, и тогда обязательно даст эффект. Поэтому не занимайтесь самолечением. Поэтому я сегодня старалась быть для вас полезной, и, соответственно, я вам дала пользу. Мне будет тоже приятно, если вы поставите лайки под этим видео. Если у вас остались какие-то вопросы, пожалуйста, запишите их обязательно в комментарии. Я на них в ближайшее время отвечу. Подписывайтесь на мой канал и до новых встреч. Будьте здоровы!